Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Мы все знаем, что жизнь — это постоянный выбор, а люди, состоявшиеся, попросту умеют делать этот выбор лучше других. Выбор за каждым из нас. Мы можем провести остаток дней, сидя на берегу жизни в полной безопасности, а можем рискнуть, нырнуть в неизвестность и достать жемчужины со дна моря. Один из классиков как-то сказал, что нельзя открывать новые земли, не решаясь надолго потерять из виду берег. Эти слова в буквальном смысле осознал для себя Вячеслав Курилов, который совершил дерзкий побег из Советского Союза в 1974 году, прыгнув с туристического лайнера в бездонные воды океана. По профессии океанограф, по натуре романтик, по призванию гражданин Вселенной. Вячеслав Курилов был в Советском Союзе объявлен невыездным. Он с детства мечтал увидеть другие страны. В юношестве, выбрав профессию океанографа, мечтал работать с Жан-Жаком Кусто. Но советские власти не считались ни с чьей мечтой, в том числе был и Вячеслав. В день, когда он получил очередной отказ в визе для работы на океанографических судах, в личном деле была приписка-приговор товарищу Курилову. Посещение капиталистических государств считаем нецелесообразным. В своих воспоминаниях Вячеслав Курилов напишет: «Меня как будто ужалили, все во мне взвелось на дыбы. Пожизненное заключение без малейшей надежды на свободу. Выход был один – бежать, куда угодно, но только бежать прочь». Вскоре на глаза ему попалось объявление. Большой пассажирский лайнер совершал круиз к экватору с туристами на борту. В тот момент Вячеслав понял, что наступило его неповторимое мгновение, которым нужно непременно воспользоваться. И хотя план побега казался безумием, но ничто не могло уже остановить на пути к мечте. 13 декабря 1974 года в кромешную ночь Вячеслав прыгнул с борта 20-метрового лайнера, проплывавшего вблизи Филиппин. Без еды и питья, без морского снаряжения, оснащенный лишь маской, ластами и трубкой, он проплыл до филиппинского берега около 100 километров, проведя в океане почти 3 суток. Узнав о том, что Вячеслав Курилов выжил и доплыл до берега, советские власти приговорили его к 10 годам лишения свободы, в то время как правительство Канады предоставило свое гражданство. Вячеслав прожил интересную, насыщенную жизнь, работал океанографом в различных странах, занимался любимым делом и исполнил свою мечту, познакомившись с Жан-Жаком Кусто. У Стефана Цвейга есть замечательный рассказ «Неповторимое мгновение». Главная мысль в том, что в жизни каждого человека существует мгновение, которым он должен подчиниться. Если же он упустит это свое мгновение, его ждет долгая бесцветная жизнь, прежде чем он будет награжден новым. Заканчивая программу, хочется пожелать: не упускайте свое неповторимое мгновение. Возможно, это и есть ваш шанс. Не бойтесь рисковать, не бойтесь делать выбор в жизни. У вас всегда есть возможность победить. Удачи вам!